Всем привет! Значит, многие жалуются на скрипы задней подвески. Меня тоже не миновала эта участь. В общем, чаще всего основной причиной скрипа является вот этот отбойник. Значит, вот в этом месте что-то пересыхает и начинает скрипеть. Скрипеть чаще всего начинает в холод. Для того, чтобы устранить скрип, как бы советуют домкрасить, снять у меня получилось, в общем, без домкрашивания вытащить вот этот вот отбойник. Просто вниз нажимаем, машина стоит просто на земле, без домкрата. Опускаем вниз легко, берем вот силиконовую смазку, любую, и наносим ее вот на эту часть. Ну, можно туда вовнутрь немножко еще забрызгать. Вот. Поворачиваем с другой стороны тоже. Наносим. Со всех сторон. Все, нанесли. В принципе, просто засовываем назад. Ну, после этого у меня скрипы прошли. Надолго. Надеюсь, вам тоже поможет. Спасибо. Всем удачи.